Так, до всем доброго вечера. Мы выехали на покупушки вечерні. Там где-то он дружина хода с малым. что а, он там он, да. Вон они там ходят. Вон их видно. А у нас есть монетка. Есть сигнальчик, есть монетка. 55. Я уже бачу. Вот наша монетка. 15 копеек. 15 копеек. А рик. Рик не бачики. Но есть монетка. Собираем. Первая знахитка. Маем монетку. Ну же, рик сейчас покажет. Не бачу. Забираем ей монетку. Что там, Никита? Ночной копатель. Ночной копатель, да, летит? Я с фонариком. Шо, и я у нас сигнальчик. Сколько оно там бьет? О, 96-98. И вот наша монетка. Что там, Никита, набери? О, что-то. Серебряная, по-моему. Нет это двушка или трешка. Скорее всего, три копейки. Она сверху лежала, видно, что мороз ее водой выдавила. Это три копейки, скажем. Да, три копейки. Три копейки, но они убитенькие. Убитенькие. Три копейки забираем. Есть монета такая. так. Всім доброго ранку, п'ятого ранку. Вон там, там Ямочка. 84. Миколка другий. Миколка другий випадає. Микола другий. Одна друга копійки. Забираем, Маємо знахідку. Одна друга копійки. Доброго ранку. Краса. Всім доброго раночку. Доброго раночку, всім. Всім доброго раночку, гарного дня. Гарных знахидок кто копает А тут такая краса Всем гарного дня Так, что, есть знахидка Сонечко Поднимается И у нас есть знахидка 45 А он вот знахидка их выпадает Опа-на Опа-на А ой-ка знахидка Правда поломана И что-то она Блестит желтеньким І що то воно блистить жовтеньким? Це може то що треба. Що то воно жовтеньким блистить. Забираємо. Сонечко вже піднялася як. У нас є сигнальчик. Я думаю, що він гарний. 89 О такая вечечинка попалась капуста чуть надрызина это наверное какой то перечекан потому что здесь сильно тонко Геть тонко копейки капуста попалась. Чуть-чуть надгрызена. Две копеечки капуста. Это, наверное, перечекан с -то. Потому что такая тонкая. Вообще. Забираем. Что, есть у нас сигнальчик? Ямку вот вырыв. Кто там говорит, что я не закапываю, я только вырыв ямку. Только монету достал. я знаю, что там же монета, бо я ее бачил. Мне тут комменты пишут, а ямки зарывать будете? Конечно, буду после того, как покажу монету. Вон, кто бачит. Она так классная, я перевертаю грудку, и она так выпала. И такие слепок классные в грудке. Просто обалдеть. и такая монетосина выпадает. Здоровенно. Не знаю, что это надо. Я думаю, что или две копейки с серебром, или три. И такие, а, слепок и монетка. Собираем. Так, помыл монетку. Трошки. Все видно, да, тут? Вот? Эх, плохо видно. Ну, Николай Первый. Николай Первый. Первый, да. Николай Первый. Видно, 1842 рик. Две копейки с серебром. 2 копейки с серебром, 1843 год. Ну, такая гарна монетка будет. Забираем. Вон видно уже. Николай первый 1843 год. 2 копейки с серебром. Так, прошел от ямочки метров 5, где 2 копейки с серебром вытянул. Сейчас еще раз покажу, умником. ямка зарита, бачите? Щоб не розказували ні сказки. Тому що якщо я покажу відоси свої, де я заривав ямки після других, такі, що в метр глибиною. ямка, от, грудочка. Будемо розпаковувати. Побачим, шо це. А это у нас якась ерундушка. От чего-то. Поехали далее. Люда, ищи, Люда. Ты нашла, давай да ручка, вон пускаю, ручками. Ручками, это будет долго. Давай руками, Люда. О. Ого. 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 Так ты, смотри, какая монета. Так это с дыркой. Да и что, что с дыркой? Смотри, она же серебряная. Серебряная? Она ж серебряная. Еще ж. Ой, так это еще и какая-то польская или ну да. Она а ну нас сейчас помоем. На, монетку свою, которую Помыть ты нашла. Да, водички. Вот видите, вы все находили, ничего не находили. Только вышло и все. И вот так вот. А, монетка. О, так вот она вон серебряная. Вон. Да, наверное, ее почистить надо. Серебро? Мама серебро нашла. Я серебро Ой, не знаю, что было бы. Папа а? бы уже. Серебряная монетка. Знаешь, что это? Польская. Это или польская, или... Или Германия. Или, или немская. Немская? Не немская. Немцы. Ой, тут, она ну, на, на, еще мой, на. Да. А серебро мама нашла. Она вот, такая тоненькая. Тонкая. Все, она не снимается. Надо чистить. Мама нашла серебруху. Класс. Ой, Ой, смотри, какие-то тут такая фигня польская какая-то или еще. Пакета. Всем гарного дня, мы закругляемся. Я уже сдался. Мама ходить. Сказала, добье поле полностью. Так, показываю знахідки. И мы домой. Знахидки, что мы сегодня, вчера, копейка, да, двушка с серебром, капуста, три копейки, Николай, одна-вторая, что-то такое как в позолоте, пуечки, бряшки. И мама сегодня сребняшку, такая, не знаю, что это, полтора, шестак, что это такое, сребный, классная такая монета сегодня. Все, все знахидки, поехали далее. Так, всім доброго вечора. Помили монетку, яку дружина знайшла. І це у нас вийшов Леопольдус. Австрія. Вроді так дивився по цьому. 1696 рік. Вот такая краса. Правда, с дырочкой. Чуть-чуть питерта. Но пиде. Гарная сребняшечка. Леопольдус. Поедем туда далее. Будем шукать Леопольдусов там.